Как с... Купол на земле не видно. Лечить правильно. Ничего не слышал, думаю, что это заблуждение. Если говорить о тонком плане, я никакого купола над землей не вижу на 15 метрах высотой. Вот есть на тонком плане энергетика каждого города, это есть. Энергетика леса есть, воды. Вот, допустим, от моря даже на 40 километров все равно энергия моря. Люди даже на 40 километров от моря живут, на них влияет. Море у них психика более мягкая, добрая. Вот. Ну, то есть море влияет, это энергетика моря, леса влияет. Если большой лесной массив, люди более спокойны в этом месте. Если, допустим, много воды, то люди более нежные, добрые. Если большой массив земли, люди живут на континенте, они более твердый характер имеют, категоричный, решимый такой, решительность у них больше в жизни. Ну, то есть очень сильно влияет земля, вода, горы. Горцы, сами знаете, такой, очень у них такой характер стойкий, непреклонный, не свое мнение очень ценят, и чувство собственного достоинства очень выражено. Это влияет местность однозначно на проживание. Но какие-то идеи по поводу инопланетян, куполов там и так далее, я не поддерживаю. Я потому что никогда с этим не сталкивался. Вот, и считаю, что это уже наши фантазии в чем-то. Вот так вот.